Силиконовая форма для творчества кашпо биокамин. Открываем коробку, извлекаем все содержимое, снимаем с формы защитную бабл-пленку, извлекаем из нее транспортировочное кашпо. Это делается для того, чтобы не деформировалась форма при доставке. Наливаем воды в стакан, примерно 180 мл. Далее потихоньку добавляем гипса, 200 грамм. Перемешиваем до консистенции жидкой сметаны и потихоньку заливаем в нашу форму. Простукиваем, чтобы не было пузырей, заливаем крышечку. Также простукиваем. Когда изделие застыло, мы можем извлекать. Камин извлекается при полном вывороте формы со всех сторон. Биокамин можно использовать как с сухим горючим, так и со спиртом. Но будьте осторожны, обязательно покрывайте негорючим лаком, чтобы камин не треснул.